Добрый день, Олег Алексеевич. Криминальному провадженню по статье 185, это кража ноутбука. То есть это получается не первый следователь тоже по краже, кража с лицом, лицо установлено. Я записал приходит, номер проваджения. Руслан Борисович, давайте да. не будем занимать время, много звонков. Вот смотрите, я все записал, завтра с вами свяжутся из дела полиции. И вы выясните свои вопросы, и мы поймем, я выясню, что там в плане расследования. Алло. Да, да. да добрый день. Алло. Здравствуйте, Олег Алексеевич. Добрый день, добрый день. Я вам во-первых благодарна за то, что вы нам первый раз помогли, я к вам обращалась. И получилось так, что привезли нашу машину на территорию Криворужской-Долгинцевской по Добрый день. Добрый день. Да, слушаю вас. Ну, я звоню по поводу того, что мной была подана заява про уголовное правонарушение в статье 164, которую mm -hmm. на сегодняшний день, а подала я ее еще в начале 7 апреля, не зарегистрировала в единому центре досудовых расследований, криминальное проваджение не не Розслідування не ведеться. Що мені робити? А яка це де, який це орган територіальний? Вільногір'я відділ поліції. До завтра розберемося. Чого не приймають рішення по вашій справі? Угу. Добре. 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 Завтра Добре. завтра Добре. до вас подзвонять. Да. І до свидання.